лет в компании, премьер-клуб или условия для тех, кто продает, для продуктивных консультантов не были такими интересными. И мы говорим, продуктивные – это те, кто делает 150 баллов, друзья. Что мы говорим на сегодняшний момент? Что человек, который размещает на 150 баллов, его доход будет состоять из каких компонентов? Это 20% вышеупомянутая базовая скидка консультанта. Так? Это 10% дополнительная скидка премьер-клуба. Wow. Всем нравилось э -э, вам лета. Нравится всем вау-лета? Вот вам вау для уровня 150 баллов. Это фиксируется. Просили продолжение Вау лето, Вау осень, Вау во зима. Вот, пожалуйста. То есть получается 20 плюс 10. И теперь уровень 3% начинается со 150 баллов. И мы все это вместе складываем. Да? Надо помнить, что 3% объемной скидки это математически переводится как 2% скидки. Знаем эту тему, да, что 3% по шкале объемной скидки чуть меньше, чем 3%, если перевести в скидку. Итого, прошу, девчонки, вынесите вот эту любимую мою цифру, которую я вам сейчас объявляю. Мы говорим, и объявляем, спасибо, Маринка, что сейчас, если, ой, если ты делаешь 150 баллов, Твоя скидка составляет 32 процента. 32 процента. Я хочу, пофотографируйте меня с этим делом. А мне очень это нравится, потому что есть с чем. Это 32 понятных, жирных и конкурентоспособных процента, друзья, которыми мы очень гордимся, если честно. 32 процента. Простое сообщение. 150 баллов, 32 процента. Или нет? Как тебе, Антон, нравится? Скидка 32 процента. это дело в зал. Восторг. Вот так, знаете. Виктор Федорович, передайте передай в зал, может кто-то захочет взять с собой.